Ський весь мір там держать деньги. Ні, ніхто ж по своїм ділям не ніби пане Романе. І от до речі, що цікаво, грозився Путін перед вступом Фінляндії в НАТО, що будемо наступати, будемо бомбити, але з під фінського кордону Росія перекинула 80% техніки та живої сили в Україну. Це видно на супутникових знімках. І от нагадаю, що саме Росія і Путін обіцяли, що вони будуть стягувати війська, а тут вони відтягують. Путину, скорее всего, кто-то сказал, что земля круглая, потому можно по Финляндии бить не только с востока, а еще и с запада. Только придется сначала Аляску захватить, Канаду, Америку, ну и подойти уже через Скандинавию к Финляндии с запада, со стороны Швеции. Скорее всего, ему эта большая идея понравилась, потому он снял, естественно, свои части, а пока они двигались в сторону Аляски, их перенаправили на харьков это как раз те части которые сейчас на харьковском направлении пытаются закрепиться в районе волчанска в районе липцев но не хватило у них мощи скорее всего все-таки их истомили эти бариальные леса в районе Финляндии да довольно таки такая тяжелая погода, и они себя плохо чувствуют сейчас в районе Харьковщины, Белгородщины, им на усиление бросили россияне несколько высокомобильных частей в 155 155 морской пехоты, 810-ю, 61-ю, то есть на усиление этим э, товарищам, которые там э, на курорте были в, в районе Кольского полуострова. Пане Романе, якщо говорити про э, м... Те, що робить Росія, що вони вирішили, вони от зараз роздумують або визнати терористичними організаціями Службу безпеки України, головне управління розвідки, ну і загалом Збройні Сили України це то, що ми должны были вже давно делать, Ми з вами второй рік об этом говоримо. Тобто, російське, во первої російські деякі російські частні компанії, як от Вагнера, були признані терористичними організаціями. причем доказательств ну просто миллион признаны были террористическими организациями, а потом эту признанную террористическую организацию Путин еще несколько раз засветил как финансирующуюся с российского бюджета, причем сам об этом говорил. Это достаточно ну, выше крыши для того, чтобы признать государство, российское государство, спонсором терроризма, потому я не знаю, почему мы этого до сих пор не сделали. Нам надо требовать от мира, чтобы они всю Российскую Федерацию, то есть государство, конкретно, спонсор террористических организаций, того же Вагнера, ну, то есть той же частной военной компании. Почему, кстати, у нас ни в коем случае нельзя признавать и вводить в правовое поле частные военные компании? Сейчас опять начали бегать эти все частники. В основном это это представители олигархов для того, чтобы на деньги олигархата создать армию у себя, прикрывать свой, свой бизнес и свои тельца где-то там сидящие. То есть сейчас у нас начинается эта беда. То есть пропихивают, просовывают, куда, куда только не забегали вся эта мразота, которая просовывает частные военные компании. Государство, у государства должна быть у единого у единой структуры должна быть право на насилие в этом смысле никаких частных компаний не должно быть иначе иначе будет такая же беда то есть частная компания где-то э, создаст э, террористическую э, организацию или сама ее станет и наше государство может быть признано как раз государством спонсирующим или удерживаемся частные компании а вот это этот процесс мы просто забыли забыли или специально забросили но вопрос о том, что российскую, во-первых, надо признать Российскую Федерацию спонсором терроризма уже по э, признанной всеми практически частной военной компании э, Вагнера, а дальше признавать однозначные силовые структуры России такими же террористическими организациями. Сколько надо смертей э, украинцев, чтобы признать вооруженные силы России террористической организацией? То есть сколько, сотни тысяч? миллионы надо для того, чтобы признавать э, террористические организации. Вопрос э, это к нашим правителям великим, почему до сих пор это не сделано. Но самое интересное, сейчас россияне сделают, и потом уже будем смотреться, не очень камильфо, э, после того, как э, наши спецслужбы, наши вооруженные силы, россияне признают и будут проталкивать эту тему. Мы уже за этой темой не успеем, то есть будем хвосты бить. Вопрос, э, как надо было достучаться до головы этих Мягко скажем, не совсем умных наших правителей о том, что это надо было сделать, сразу еще 10 лет назад. Это к Турчинову и Порошенко. И естественно, в 2022 году это вопрос к Зеленскому и сотоварищам, к этим канцелярским и так далее, и тому подобное. Ну, то есть, сейчас получите обратку. А причем самое интересное, это ж не будет признано, допустим, политики террористами. Нет, это как раз россияне признают сначала наших, э, наших воинов, которые борются с российской оккупацией, признают и будут носиться с этим по всему миру. А у них вечеринка то есть. У них есть деньги для проталкивания этой темы в информационном потоке, и они э, сидят в Совете Безопасности ООН. То есть и там могут эти все моменты поднимать и дальше проталкивать. И мы уже получится, получимся в роли оправдывающихся, хотя должны были быть в роли, в роли обвинителей. Потому вот вопрос к этим великим дипломатам или там к великим политикам. Хотелось бы узнать, где этих политиков учат. Хоть одно заведение, в которых их учат, их какие-то дипломы выдают, диплом политика. Так надо же соображать, в конце концов, то удар будет. И удар будет сейчас, он же даже не симметричный, он прямой. Это мы сейчас будем потом после этого придумывать, а что нам еще придумать. Потому бежать надо впереди паровоза. Если успеть, так успеть до того, как россияне эту тему раскачают. Это принимать надо. Пане Романе, і цікава інформація від нашої компанії Укрфері, що на 2 липня заплановане є паромне сполучення між Україною та Грузією. Воно було зупинене після повномасштабного вторгнення, от на 2 липня відновили. А взагалі, взагалі мені важко уявляється, як таке може бути? Це якщо є зерновая зділка, продовжена, допустимо, на комірчій ріс. То есть, скорее всего, за спиной э, украинского общества проводятся какие-то э, договоренности. Они идут. Есть какие-то группы, которые перетирают. Но дело в том, что любое такое э, движение россиянами в принципе должно быть пресекаться, понимая, что э, идут боевые действия на Черном море. А раз они этого не делают, если запускают, значит, есть идут, идут какие-то продолжаются договоренности. Потому и понятно, почему до сих пор качает нефть новороссийский терминал. Потому что никто его, это как священная корова, то есть туда по, по нему никто не бьет. Мы же это видим прекрасно. Значит, есть какие-то договорники. Вот это вот яркие, так сказать, яркое представление этих договорников. Идет поток наших, допустим товаров с наших портов никто не трогает. И россияне грузятся по полной. Значит, это что? Это значит, где-то договорились. Вопрос, где? Где эти группы, которые договариваются, и о чем они договорились, в конце концов? Потому есть, ну, то есть вопросы к нашему политическому руководству, я думаю, следующие власти будут действительно серьезные. 110-111 статьи однозначно должны быть применены, а тем более сейчас вот уже рассказывают нам сказки, что на следующую на следующий саммит, так называемый, уже будут, будет контакт с российской группой. А контакт помимо огневого, помимо огневого, пока россияне находятся на нашей территории, это конкретная 111 статья, это измена родине, это, это уже элементы подготовки к на нашей капитуляции то есть капитуляционные такие настроения но как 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 контактировать с россиянами пока не у нас на территории это значит отдаем свои свои области отдаем свои свою территорию людей своих отдаем в конце концов на той территории, которая сейчас оккупирована. Потому есть эти вопросы, и они видны сейчас, вылазят на, на поверхность, вот эти договорники, которые до сих пор идут и вертятся, причем сейчас просовываются в информационное поле, просовываются э, в украинское общество, проталкивается практически идея э, переговоров с россиянами. Переговоры, еще раз повторюсь, пока они на нашей территории есть, любые переговоры с ними – это капитуляция. Потому, а тем более это еще и анонсируется, как да, дальнейшие контакты с российскими группами по каким-то вопросам. То есть это, это вообще 110-я статья. Но это вопрос, я же говорю, с этой властью, конечно, они их не инициируют, побоятся. Следующая власть в основном военные эти вопросы порешает. То есть кто и о чем договаривались за спинами армии, за спинами украинского народа, кто и что, за что договаривались с нашими... Врагами з російськими терорістами пане Романне, цікава інформація. Скажіть, будь ласка, чи це таке реально може бути? Тому що наші бійці зуміли приземлити розвідувальний безпілотний літальний апарат ворога, взяти з нього дані, відповідно використати їх і вдарити по Шебекіну. От бачимо Шебекіну, це якраз на Харківський напрямок, і вони наші оборонці влучили в? Командний пункт ворога. Чи в принципі це реально, і наскільки це справді унікальний підхід до ведення бойових дій? Діло в тому, що любим безпілотником управляє центр. Неважно, тобто, то есть з какого-то центра йде управление самим безпілотником, і точка виходу вона прошивається в мозгах самого безпілотника. І, по большому счету, если есть до доступ к этим мозгам в разном То есть его можно сбить, его можно посадить, его можно, допустим, эм, перехватить управление. Если есть доступ, можно отчетко определить, откуда шло управление беспилотником, естественно, навести туда удар наших беспилотников или наших ракет. Именно так это действует. Это, кстати, не первый, не первый случай. Это довольно-таки распространенная практика. Просто не всегда можно... считать уже, особенно з розрушеного безпілотника, дані точки управління точки старта. Пане Романе, і по фронту хочу з вами проговорити, тому що ми вчора з вами говорили про напрямок на борову. Ви згадували і про Макіївку. І от є від Макіївки площанка, є ворога просування біля площанки. В бік півдня Макіївки. А натомість в районі Очеретиного-Покровське нашим бійцям вдалося відбити і потіснити позицію ворога. Продемонструє північ це Олександропіль, якщо я не помиляюсь. Зараз, так, Олександропіль нам вдалося отут ворога потіснити. Це фланг очеретиного. Это одна, одна из задач наших войск сейчас – попытаться отрезать российские это вклинения. Вот, если вот видите, то, то есть видно хорошо по карте, россияне вклинились в нашу оборону. Но любое вклинение, оно долго не может находиться в том виде, в котором происходило. То есть и надо либо двигаться дальше, расширять, так сказать, и, допустим, попытаться разорвать фронт и выйти на оперативный простор, что они пытаются сделать. Иначе противник мы в этом, мы в этом э, случае э, можем это вклинение срезать или, по крайней мере, фланговыми ударами нанести серьезный, серьезное поражение. Вот почему сейчас вот в этом районе и продолжается движение наше. Это мы как раз идем на попытку срезать это вклинение. Это оптимальный вариант. Мы, кстати, об, с вами об этом говорили. Трасса со стороны Константиновки на Авдеевку. Вот вдоль этой трассы, если двигаться, то в принципе это вклинение Черетинское может быть полностью, да, вот это направление, может быть полностью нивелировано. Почему? Потому что россияне точно уйдут, то есть не будут развивать наступательные действия, отойдут обратно где-то в, в район ДАПа. Но для, для такого рода движения у нас должно быть достаточное количество сил, средств, то есть это довольно-таки серьезная операция выхода на Авдеевку вдоль трассы. Там, там довольно-таки неплохая поверхность, то есть, в принципе, двигаться можно. Потому в зависимости от количества то есть, сил, средств, выделенных для выполнения этой задачи, может быть, мы еще и услышим дальнейшее движение. Ну, а Макеевка, за Макеевку мы с вами да. говорили, россияне, да, пытаются выйти на границы Луганской области. Макиевка, Макиевка, это как раз Луганская, есть Макиевка, это я родом с Макиевки, с Донецкой, то есть в агломерации Донецкой, Донецкая область. А это Макиевка, это Луганская область, это как раз на границе Луганской области. Для россиян очень важно выполнить хотя бы одну задачу, поставленную Путиным за последние три года, выйти на границы хоть какой-нибудь из областей. Вот Луганская оптимальная для выполнения задач. Нагадаю нашим глядачам, що ми продовжуємо збір на FPV-дрони. Ось, прошу, є QR-код. Будь ласка, долучайтеся FPV, аби ви розуміли, це є розхідник на фронті. Юрій Федоренко, батальйони хіра каже, що вони 40-50 FPV використовують в день. Це великі кошти, це великі затрати, але вони реально рятують наші наших воїнів, тому що влучають ворога і ліквідовують його. Давайте хто скільки зможе, долучайтеся, закриємо е, наступних fpv дронів для наших 10 дронів для наших оборонців. Пан Роман, я вам дякую за це зведення. Нашим глядачам нагадаю сьогодні 20 червня четвер. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки, і діліться нашим зведенням.